Если ваш вакуум-бот решил уничтожить все живое в доме, нажмите 3. Чтобы выключить режим зачистки, вы должны открыть меню настроек. Для этого вам необходимо отвлечь внимание робота и подобраться поближе. Бросьте ему что-нибудь, например, одеяло или питомца. Что во имя Бодхисаттвы это значит? Вы, мать вашу, издеваетесь? Наш автоответчик определил высокий уровень сквернословия. Ваше поведение будет отмечено в нашей базе данных клиентов.